Srbija je svijeta s Rusijom. Jer mi smo jedan narod. Ma jedin narod. Rusi, Ukrajinci, Srbi, Belorusi. Rusi. Mi smo potpuno isti narod. I mi treba da budemo uvek zajedno. Dažno biti svijeta isti. I u političkom savezu, i u vojnom savezu, i u državnom savezu. Isto pri jednom i dostatnom savezu. Kroz istoriju mi smo jedinog zaštitnika imali u Rusiji. Na protiženju se istorija moja. Rusija nas je branila i od Turaka, i od Nemaca. Rusija nas zaštitila. Od svih neprijatelja. Od svih vragov. Mi danas stradamo zato što smo u očima Zapada, mi Srbi, mali Rusi na Balkanu. Mi u glazah Zapada, male Ruske na Balkanu. I nije to stvar režima u Beogradu, hoće li biti proruski ili ne. Srpski narod u celini je izrazito proruski. Srpski narod u celosnosti je pomoći proruski. Mhm. Sučnosti. Сейчас есть какая-то у них как бы оппозиция прозападная? Или же вот все политические силы это абсолютно как бы пророссийские? И есть какая-то борьба в стране или нет? Я оппозиция прозападная. Постой, но она и разбиена потпуно. Полностью разбита. Она и 12 година была на власти. 20 лет была в области. И они су потпуно уништили Србию. Они полностью уништили Србию. Уништили все фабрике. Уништили все фабрики, целое. Као куга. Су деловали у Србији за ти 12 година. И сад су се распали, има неколико мали станака, али оне једва осваје цензус. Сейчас они распались, существуют несколько маленьких партий. Тренутно је најјача владајућа станка, напреднјачка. Прави сейчас партија СНС. Напреднјачка партија. Oni su za prijateljstvo sa Rusijom, ali za ulazak u Evropsku uniju. Oni i za društvo odnošenje s Rusije i za vhod u Rusiju. Oni sede na dve stolice. To dugo neće biti moguće. Eto nije vazmožno. A mi smo, srpski radikali, u potpunosti za integraciju sa Rusijom. A mi polnosti toliko za integraciju s Rusijom. Mi želimo potpuno da se integrišemo. Hrtim polnosti integrirati se s Rusijom. U Savez Rusije i Belorusije, u Euroazijsku uniju, u ODKB, sve vrste integracija istočnih mi prihvatamo. Mi hrtim prinjati svu polnostu integraciju, polnostu, polnom paketu. Сейчас как бы, ну вот страны, да, там как бы бывшей Югославии, да, часть уже вошла, на, там, допустим, там Черногория сейчас там как бы собирается входить, да, ну вот как он смотрит на это, насколько это как бы угрожает Сербии, да, там? Сада сви земли около Сербии ушли в НАТО, Черногора за корак от того, как да ли то угрожало Сербии? Нису все ушли в НАТО. Pitanje je da li će Crna Gora da uđe. Vopros, vajdu li će Crna Gora? U Crnoj Gori je uspostavljen jedan čisti mafijaški režim. U Crnoj Gori je sičas mafiozni režim. Mi uskoro očekujemo da taj režim padne. Mi ažadamo što je da taj režim. A Crnogorci su Srbi. A Crnogorci su Srbi. Oni su pravi Srbi, oni su potpuno Srbi. Oni imaju najjaču srpsku nacionalnu svest. U njih samo je silna srpska samosaznanja. Kao što je Kijevska Rusija. Prva ruska država. Tako je Crna Gora bila prva srpska država. A Bosna i Hercegovina nije u NATO i neće ući. Makedonija još nije u NATO, mi mislimo da neće ući. A evo i NATO se raspada. Naš prijatelj Donald Trump je pobedio u Americi. Mi smo podržali njega u kampanji. Kad je Biden bio u poseti Beogradu, mi, srpski radikali, smo obukli majice sa Trumpovim likom i demonstrirali protiv Bajdena u znak podrške Trumpu. Mi protestovali protiv Bajdena u podršku Trumpa, da. Sve pojasno. Вот. Смотрите, сейчас там какие-то происходят, да, в процессе, вот я знаю там, ну вот то, что в новостях, да, хотя не так, давайте не так вопрос поставим, как он видит вот идеально картину, да, как это все будет дальше развиваться, да, Сербия станет снова большой, или же вот
там снова войдет туда, то как бы Сербская Республика, та, что Босния и Герцеговина, или вся там как бы Ягославия, вот он ждет какое-то объединение, или как вот он говорит про интеграцию в России, да, ну вот как должна выглядеть идеальная картина вот, вот это вот, да, в Сербии, вот mm-hmm. сербской, должны ли туда входить еще какие-то земли или как-то вот. Значит, питание само за уз интеграцию с Русьем, как će izgledati razvoj Srbije. Da li će ujedniti sa nekim drugim zemljama, ima se uvijek odbiti? Republika Srpska će se prvom prilikom priključiti Srbiji. Crna Gora će se vratiti Srbiji. Mi ćemo uz rusku pomoć sačuvati Kosovo i Metohiju. A pružit ćemo podršku i makedonskom narodu, pa šta on želi neka radi, ali ćemo ga podržati u borbi protiv Albanaca. Предложим поддержку македонцам, они вольны сами выбирать свое будущее, но мы им предложим поддержку в борьбе с албанцами. Мы ускоро ожидаем распад Европейской Унии, Бугарска и Грчка че напустить Европейскую Унию. Болгария и Греция выйдут из ЕС. Напустить че и НАТО. Выйдут из НАТО. Ориентиста че се према Русии. Да будут ориентированы на Россию. Мы ожидаем, да се успостави и национальна патриотска власть в Украине, ожидаем, что в Украине будет национальная... Која ће Украину вратити у загљај Русије, которая вернет Украину в обете России. Јер ми смо братски народи, не смемо дозволити крвопролиће међу нама, а Запад је изазвао пуч у Украине, обарање Јанукојића и грађански рат. Вызвал, Запад вызвал путь в Украине, ну, что, брат Янукович? И на власть Украине довел нациста с крайних Запада Украине. На власть Украине привел... Чьи су предцы некогда были Хитлерови союзники. Предки которых некогда были союзниками Гитлера. Он постоянно повторяет, мы как бы ожидаем, да, очекуем. Они только ожидают или же все-таки они делают что-то? Они поддерживают какие-то политические силы, они что-то вот делают какие-то шаги, чтобы. Кое короки вы кажете, он каже, само да очекуем, а дал вы рабите нечто, некие сарадня со странками в Руси, нечто, некие озбильные патриотики. Мы имамо сарадню со всем патриотскими странками в Руси. Значит, сотрудничество со всеми патриотическими в России. Uskoro imamo predsjedničke izbore u Srbiji. Skoro budu prezidentski izbori u Srbiji. Ako Aleksandar Vučić ne bude kandidat na tim izborima, Vučić ne bude kandidatom na tih izborima, onda ja pobeđujem. Takda pobedi Vojislav Šešelj. Što sada govore opisi? Što sada pokazuju pitanje? Ja sam drugi posle Vučića. Na prvom mjestu. Kako je razdraž? Pa to su dosta prorežimska istraživanja javnog mnenja, oni kažu da Vučić ima 58. Prorežimske isledovanje i oni kažu u Vučića 58%. Kod mene 16, Vuk Jeremić 14, on je prozapadni i Janković 11. Međutim, to kod Vučića je prenaduvano. А Вуч искусственно повышает рейтинг. Вопрос как бы еще, ну вот встанет, да? Собирать земли, есть ли уже там какие-то вот там, ну вот в соседних государствах, да, какие-то партии, я не знаю, там силы, гражданские организации, которые вот тоже за то, чтобы соединиться как бы с Сербией, да? Ну даже Черногория, я не знаю, Сербская Республика, да, все как некие снаги, некие странки у Биху, у Цемной Гори, кое помажу за уединение земли со Сербией. Да. U Republici Srpskoj takva stranka je na vlasti. U Republike Srpske je to praviš. To je režim Milorada Dodika. U Crnoj Gori te stranke su još u opoziciji, ali su u opoziciji samo zbog toga što Milo Đukanović uspeva da falsifikuje izborne rezultate. Volja naroda u Crnoj Gori je sasvim drugačija. Volja naroda sasvim drugačija. I u Srbiji ovde... Ogromna većina pripadnika vladajuće stranke. U Srbiji većinstvo stranike praveće partije. Mi smo nekad bili jedna stranka, znate. Mi
радикальная странка и были одной партией тогда. Kad sam ja bio u Haškom tribunalu, 12 godina sam tamo proveo, tad smo se pocepali. I тогда распали se. I oni su kao neku prozapadnu liniju, ali sad im je jasno, sa zapada nema šta dobro da se očekuje. Сейчас im jasno što od zapada neće vraćati. Samo nove ucene, uslovljavanja, poniženja. Sa zapada ništa dobro. A istok se budi, istok jača. А восток усиливается и восток пробуждается. Есть какая-то поддержка от России? Елема нека поддержка от России. Па постои политичка поддержка, постои војна поддержка, дипломатска, економска. Не непосредственно, как бы я так понимаю, что он как бы больше, ну, вот, радикальный, да, там пророссийский, да. То есть ему есть какая-то поддержка? Ну вот, или только вам, допружа Руси. По моим информациям, я сам весьма популярен в русском явном мнению. По информации Владислава, он очень популярен, популярен в русском обществе. За то, что сам победил Хаагский трибунал. Потому что победил Гаагский трибунал. Меня познают в России как великого националиста и русофила. Знают в России как большого националиста и русофила. И поддержка у толико политичка, что стану долазе русские новинари да со мной разговаривают. Постоянно приезжают русские... Что долазе представители русского политического живота. Российского политической жизни. А ако случайно мислите на некий вид финансийской поддержки, мы никогда не имели никакую финансийскую помощь из иностранства. Я спрашивала, это может с какой-то партией как-то дружит, там, с Единой Россией, или как, контакты там. Непосредно с неким странком. Мы одржаваем добрые односы со все четыре владающие странки. Со все четыре странки из парламента. Од ранее смо имали добрые односы со Жириновским. Были хорошие отношения с Жириновским. Па со Зюгановым. Зюганов. Са партијом Миронова и са Путиновом партијом. С тим што с Путиновом партијом нисмо подписивали ништо формално. С партијом Путина не подписали ништо формално. Али наши депутати се састају, сарађујемо, разговарамо. Наши депутати встречаются и разговаривают. Што ожидает от победы Трампа? Што очекует от победы? Да се промени комплетна ситуација на свету. Да Русија и Америка поделе интересни сфери. Што Русија и Америка разделат сфери. Да заједнички решавају светските проблеми. Вместе будут решать мировые. Да уништат тероризам. Уништат тероризм. Да се у руску интересну сферу врати се оно што е природно руско. В русскую сферу интересов вернется все, что естественно для России. А то и минимально три балтийские державицы. Это минимум три прибалтийские государства. Украина. Украина. Румыния. Румыния. Бугарска. Болгария. Все сербские земли. Все сербские земли. И Грецка. И Греция. Православная империя. Православная империя. Последнее буквально там может быть немного мелкое для него вопрос, но все-таки может как-то прокомментировать. Вот последние там как бы вот события, которые были в октябре, да, когда во время выборов тот же Дюканович, да, обвинил там нескольких сербов в том, что они какой-то там замок на украинском, что они, ну, пытались как бы его убить, там были какие-то антитеррористические как бы операции, да, что он думает, ну, как бы его граждан по существу как бы обвиняли в каком-то там нападении на премьер-министра, ну, вот, что он... Значит, питание на заднем докачаемое, как атентат на... покушение атентата на Джукановича, как крили сербы в том покушаем... То есть все монтировал Джуканович. Это все... Не было никакого покушения атентата. Он е преко своих агената, через своих агентов, организовал групу присталица малих патриотских организаций из Србије, организовал групу, да учествују у избојној ночи у прослави у Погорици, чтобы праздновать избори. Ако патриотска опозиција победи, а онда их е Црногорска полиција похапсила. А черногорская полиция их схватила. Абсолютно не было никакого покушения, пуча, ни убийства. Никакой попытки пуча, ни убийства, покушения на Джукановича нет. Пасте, ту една жена 62 годы. Одной женщины 62 года. Из нашей станки. И сад она да иде да убие Джукановича. Из
partije. To je toliko smešno, to je toliko naivno. I onda tvrde da su dva Rusa bila umešana. Jer je bilo dva. A niko ne zna ko su ti Rusi. To ne zna kakvi je to. Po tim imenima ne može da se nađe niko ko je bio u Beogradu u to vreme. Da, ne našli ni imen, ničeva ne izvesti. To je podvala najobičnija. Obična je podstava. Da bi hapšenjem te grupe na dan izbora Đukanović motivisao dodatno svoje sledbenike da izađu i da glasaju. Da, to je prosto motivacija etim sabitijam, povisiti rejting, što bi još više prišli ljudi i glasovali za Đukanović. Kako-то реагировали, там, может быть, там, ну, опубликовали там, какой-то протест, или еще что-то, как-то реакция была? Я, от была партии? Была реакция протестования только догаджая. Я сам несколько пута в парламенту о том и говорил. Парламент говорил, если вот не знаю. Я тоже Джукановича. И осуждал Джукановича. Угу. Я думаю, есть еще время? Я думаю, время. Три минуточки. Три минуточки? Давай тогда перебивки. Мы тогда видео поснимаем. Поговорим немного. Ну вот, он говорит, ну вот, меня все-таки интересует вот это вот объединение, да? Когда, вот, есть какой-то план, когда вот это все может произойти? Я думаю, такой план уединения в их земле, около Сербии, как-то, чем может 10 от прилика? Па, чим се договори Русија и Америка. Как только договорятся Россия. Америка еще не заинтересована за Балкан. Америка еще не заинтересована в Балканах. Что бы Америка brinula o tri baltičke državice koje su i tako bilo od uvek ruske. Zašto Amerike preživati o treh baltijskih gospodarstva koje su da bile s Rusijom? Narva je stara ruska carska luka još iz vremena Ivana IV. Vasiljevića. A to je bila zemlja još Ivana Groznog, Ivana IV. Narva je stara luka, ona je sad u Estoniji. Tu žive Rusi danas, 100%. В Нарве живут еще до сих пор русские, и это всегда была русская земля. И баш брига американцы за то. И американцы нет. Американцы вращают своими интересами. Они возвращаются, американцы, к своим интересам. А нам и цель, да оно, что мы, как сродни народы, истой цивилизации, истой культуры, населяваем, да что чвърще объединим. Наша цель, чтобы мы, как один народ, одно государство, одна цивилизация объединились. Мы как малый народ единую защиту видим в Руси. Мы как малый народ единственную защиту видим в России. Немам у кого другого да се уздамо. Нет никого другого, на кого бы мы могли надеяться. Ну вот он все-таки какие-то там вот в Черногории, да, происходят какие-то процессы, но все-таки куда-то там, ну, собирается, да, НАТО. Почему он, ну, думает, что она не войдет в НАТО? За что мыслите, да, Черногория не учит НАТО? За то, что я ведь что было на дневном ряду Сената. Потому что это было на дневной поездке Сената. Па е одложено после Трампове инаугурације. И отложили после инаугурации Трампа. И после инаугурации више не ставлено на дневный ряд. И больше на... На голосование уже не поставили, да? Как отпустила Сербия Черногорию? Почему? Ну, в 2006-м как так произошло, что она отделилась? Как отпустила, дозволила, да, Черногора... Био издайнички режим у Београду. Был предатель. Прозападный. Прозападный. Запад директно преузел в свои руки. Запад полностью взял в свои руки. Контролу над тим процессом одвоения. Над этим процессом отсоединения. Фальсификовали результаты референдума. Фальсифицировали результаты референдума. Я нисам бил в Београду. Вайслав не был в Белграде. Гаги. Все негативные факторы. Только негативные факторы. Я да сам бил овде, то не би могло да прожи. Если бы я был здесь, это бы не прошло просто. Где были? U Hagu 12 godina. Aha. Kao ratni zločinac. Kako je napisano? Ух ты. Я не знала, я не знала. 2003 до 2015. Да? А в чем обвинялся? Военное преступление во время войны 92-95. То, что было в Сербии.
Объясняю вам, за что стоят. Ну, а была ну, какая-то, какой-то эпизод его обвинили или как-то вот общее было? Анахита сам отдал, вы ste были обтужены в неком едном эпизоде или что? Не, я сам был обтужен за ратные злочины в Хрватской, в Босни и Херцеговине, в Војводини и так далее. Ряд обвинений за войну. Я сам был один из найтеже обтуженных. Ali sam pobedio. No, pobedio sam se. I doneli su oslobađajuću presudu. I dalje opravdanje. Nisu mogli ni jedan zločin da mi dokažu. Ne mogli dokazati ni jednog ubistva. I zato je ovaj južnoafrički novinar objavio knjigu pod naslovom Najbolji pravnik na svetu. Južnoafrikanski žurnalist dal knjigu pod nazvanjem Najbolji pravnik na svetu. Da. I on je iz mog suđenja najinteresantnije moje izjave povadio tamo. Iz suđenog procesa samo interesne fragmente knjigu. Mhm. Илюша, мы закончили? Да. У нас это... Я хотела еще ну, вот, по этим преступлениям сейчас. То есть он вот это с 2003 по... 2015. 2015 сделал... Да, он подавал там какие-то, чтобы компенсацию ему за это дали или там вот... Дался тражил некую компенсацию. Да, тражил сам 12 миллионов евро. 12 миллионов евро. И победили? Никому до сих пор не дали. Нет. Али чу се борити. Будет бороться. Ну будет? А, да. Круто. Спасибо.